Итак, разборка стойки BMW 34 кузов. Итак, дефект трещина задней опорника заднего. Значит, по всей видимости трещина. Ну вот и новый фэби. А, значит, по всей видимости трещина была получена из-за того, что ну вот покажу как бы все состояние стянули. Значит на пружину кстати стоять а, каяба видно не видно что-то видно в общем из-за чего трещина была вот эта шайба опорная яка надевается на шток стояла вот так вот, стояла вот вот так вот и получается вот тут у нас свет ниже было. сейчас, сейчас, сейчас о Получается, ну, то есть, эта вещь очень... Есть бугорок. И, по всей видимости, тебя плоскость должна впираться в этот бугор, а не просто зажимать втулку и рвать в середину. В общем, сборка будет произведена обратной стороной, то есть, вот так вот. Не вот так, а вот так вот. И со всей стороны зажимается шайбой. Ну, вот, в принципе, и все. Не знаю, правильно, неправильно. Посмотрим.